Hare Rama. Hare Rama. Hare Rama. Rama Rama Hare. Rama Rama Hare. So yesterday was the disappearance day of Srila Ramananda Roy. Вчера был день ухода Шрила Рамананда Рая. You all know Shri Ramananda Roy? Все знают Шрила Рамананда Рая? Слышали? So we'll talk a little bit about him. Мы сегодня поговорим немножко о нем. But first we'll read this verse from Bhagavad Gita. Но первое прочитаем стих из Бхагавад Гиты. Sadvaitam Sangutam Bharijana Saitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Param Sagana Lalita Sri Vishakitam Cham. He Krishna Karana Sindhu Dina Bandha Jagatate Gopesha Gopikanta Radha Kanta Namostate Tapta Kanchan Kaurange Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanam Sudadevi Pranamati Haridriye Vancha Kalpa Tarubhyascha Kripa Sindhubhyascha Patitanam Bhavaneyo Vaishnavayo Namo Namah Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama. А был ли у вас тут праздник, фестиваль? Who gave talk? Кто давал лекцию главную? So I played a tape. Махарадж слушал лекцию. Prabhupada giving lecture in Boston in 1969. Прабхупада давал лекцию в Бостоне в 69 году. I played it twice. Он ее слушал дважды. And I also gave talk at our big temple. И тоже он давал лекцию в Большом храме. In South Africa. Махарадж давал лекцию в Большом храме And в Южной Африке. Prabhupada quoted this verse. И Прабхупада процитировал этот стих on the appearance. На явление Господа Нарасимхи. Chapter 10, text 34.
10 глава, 34 текст. Adishyatam Kirti Kirti Shri Shri Vak Vak Cha Cha Narinam Narinam Smritiya Smritiya Nidha Nidha Jiti Jiti Shama Shama Mrityusavarascham Mrityusavarascham Chabalsyatam Kriti Sri Vakcha Narinam Shmiti Medha Dritakshama. Translation: I am all devouring death. Перевод: Я всепоглощающая смерть. I am the generating principle of all that is yet to be. Я созидательное начало всего, чему суждено появиться на свет. Among women. Среди женщин. I am fame. Я слава. Fortune. Удача. Fine speech. Красноречие, memory, память, intelligence, разум, steadfastness and patience, целеустремленность и терпение. So, in 1969, Prabhupada was making the point that we have Prahlad Maharaj and we have Hiranyakashipu. То есть, с одной стороны, мы имеем Прахлада Махараджа, а с другой стороны, Хираньякашипу. And Krishna appeared before Hiranyakashipu as all devouring death. И Кришна явился перед Хираньякашипу как всепожирающая смерть. Then he appeared before Prahlad as the sweet devotee, as the incarnation of God. Но перед Прахладом он явился как инкарнация Бога. In other words, the Bog, the personality of God. He appeared before Prahlad as God. И он явился перед Прахладом как Бог. So Krishna can appear before you according to your desire. И Кришна может явиться перед нами в соответствии с нашим желанием. And we have that verse in the Bhagavad Gita, chapter 4, text 11. И мы знаем этот стих из Бхагавад Гиты, 4 глава, 11 текст. O great scholars, о великие пандиты, ученые, pandits, panditinis, пандиты, пандитини, panditinis of Dnepro, ученые Днепропетровска. 4 глава, 11 текст, пожалуйста. Едят пропаденты. Go on. Продолжи. Go on. Very good. Очень хорошо. Yeyitam mantra pajante tamsateva bhajamiya. As they surrender unto me, как они предаются мне, I reward them accordingly. Я вознагражу их соответственно. So Krishna can appear before you according to your surrender. Кришна может явиться перед нами в соответствии с нашим преданием. According to your mood. А в соответствии с нашим настроением. According to your disposition. И также в соответствии с нашим расположением, положением. The advanced devotee is always meditating on his or her ishtadeva. И продвинутые преданные всегда медитируют на ихнего ishtadeva. What does ishtadeva mean? Что значит ishtadeva? Your worshipable? Worshipable Lord. Lord. So who is Prahlad yesterday? Кто знает, каков Иштадев Прохлада? Вишну. А? Вишну. Кришна. Вишну. Я Вишну, я. And more than Вишну. Но не только Вишну, а больше, чем Вишну. Кришна. Кришна is the same of Вишну. According to Tattva, yeah. But according to Rasa, different.
соответствии статвы Кришна и Вишну одно и то же, но в соответствии с расой это разное. Прохлада все время медитирует на кого? Иштадев. Но вопрос, каков его Иштадев? Кришна. Не Кришна. Not Narayana. Это очевидно. Prahlad is doing smaranam. You know, shravanam, kirtanam, smaranam, bharatasya. Smaranam, the nine nava yoga. Prahlad является показательным преданным в методе смаранам. He is the personality exhibiting smaranam. То есть это та личность, которая проявила этот элемент бхакти, смаранам. Kirtanam, smaranam. But what is that smaranam? Who is it to? То есть на кого была направлена эта смаранам? It's too general, Bhagavan. Это в общем Бхагаван. Let us be more specific. Может быть, мы будем немножко более конкретными. It's obvious. Это очевидно. If we take Hanuman. Например, если мы возьмем Ханумана, который явился как Мурари Гупта, кто является его Иштадевом? Рам. Кришна is also God, but he's not interested in Krishna. He's only interested in Ram. Кришна тоже Бог, но он Мурари Гупта не был заинтересован в Кришне. Он только заинтересован в Раме. One time, Hanuman. Narada Muni came to Hanuman. Однажды Нарада Муни приблизился к Хануману. And said, Krishna in Dwarka. Он сказал, Кришна в Двараке. He wants to see you. Он хочет увидеть тебя. He wants to speak with you. Он хочет поговорить с тобой. And Hanuman said, yeah, all right. Он сказал, да, хорошо. Just a few moments. Дай мне несколько минут. Let me see. Дай мне подумать, посмотреть. He was relaxed. Он был так расслаблен. And he didn't go to see Krishna in Dwarka. И он не спешил отправиться увидеть Кришну в Двараке. So Narada Muni went back to Dwarka and told Krishna. И Нарада Муни отправился к Двараку и сказал об этом Кришне. So then Krishna in Dwarka he tells Hanuman. И Кришна в Двараке сказал Хануману. Tell him that Ram has appeared in Dwarka and he wants to see Hanuman. Он сказал, Рама явился в Двараке и хочет увидеть Ханумана. So then Narada Muni went back and told Hanuman, it is Ram that wants your darshan to see you. И Нарада Муни отправился к Хануману и сказал, это Рама хочет получить твой даршан. And immediately Hanuman vanished. И незамедлительно Хануман испарился. Narada Muni is looking around thinking, where did Hanuman go? И Нарада Муни начал смотреть по сторонам. Куда же пропал Хануман? So then Narada Muni thought, well, let me go back to Dwarka also. И Нарада Муни подумал, дай-ка я отправлюсь тоже в Двараку. And on Narada Muni's journey back to Dwarka. И на обратном пути в Двараку Нарада Муни. Hanuman was coming back from Dwarka. Но в это время он встретил Ханумана, который возвращался уже из Двараки. То есть он уже побывал в Двараке и увидел Рамачандру. So, Hanuman is the great servitor of Ramchandra. И Хануман является великим слугой Рамачандры. And his Ishtadev is Ramchandra. И его Иштадевом является Господь Рамачандра. This is called the science of Ras. Это называется наука о расах. Now, according to Tattva, all are equal. Но в соответствии с татвой все они равны. Вишну, Нараян, Рам, Нисхингадев, all equal according to татва. Все они равны в соответствии с татвой. But some aspects of God manifest more than others. Но некоторые аспекты Бога проявлены больше. Just like you see the moon. Например, как мы видим луну. And it's a new moon. Например, это новая восходящая луна. Now that's called Amavasya. Yeah. Называется Амавасия. Now the whole moon is there, but you can't see it.
Например, вся луна, она там, но мы не можем видеть полную луну. It's there, but you can't see it all. То есть это оно там, но на самом деле. Quarter moon and half moon and three quarter moon. Потом она начинает расти, четверть луны, половина, три четвертых. So in the different expansions of God, everything is there. В различных экспансиях Бога все, все достояния вот там. But you can't see. Но мы не можем это увидеть. So tattva the same. А по татве это все, ну, как бы, but rasa является different. Но раса, она различна. So who should we meditate on? Итак, вопрос, на кого же мы должны медитировать? Of course, if you're following in the footsteps of Prahlad, it's Nrisimhadev. То есть, если в случае с Прохлада, это Нрисимхадев. If you're following in the footsteps of, let's say, Dhruva Maharaj. Ну, например, если мы следуем по стопам Дхрувы Махараджа. Let us ask Madan Gopal. Давайте спросим Мадан Гопала. Because he has connection with Dhruva. Так как он есть, у него есть связь с Дхрувой. Or better still, let's ask Dhruva. Лучше спросить другого самого. Who is the Ishtadeva of Dhruva Maharaj? Кто является Ishtadevom Dhruva Maharaja? Lord Narayan. Господь Нараян. But also that's Vishnu. Это тоже Вишна. Four-handed Chaturbhuj. Четырехрукая форма Чатурбхуж. So Prabhupada writes here in the chapter 18, text 65. В 8 главе 65 текста Прабхупада пишет. One should fix his mind on the original form of Godhead. Каждый должен зафиксировать свой ум на изначальной форме Бога. Krishna. Кришна. One should not even divert his attention to other forms of the Lord. И никто не должен отворачивать свое внимание на другие формы. Then Prabhupada writes, the Lord has multi forms. Но Господь имеет многочисленные формы. Such as Vishnu, Narayan, Ram and Varaha. Такие как Вишну, Нараяна, Рама и Вараха. But a devotee should concentrate his mind. Но преданные должны концентрировать свой ум. On the form that was present before Arjuna. На той форме, которая присутствовала перед Арджуной. Because Krishna is Swayam Bhagavan. Так как Кришна является своим Бхагаваном, изначально. So, I am all devouring death. This is what Lord Krishna says. Я все пожирающая смерть. Это то, что сказал Кришна. The Lord appears before us, before the non-devotee, as death. И Кришна является перед непреданными в форме смерти. It is said, time and tide wait for no person. Говорится, что время и прилив никого не ждет в этом мире. So death will come to all of us. И смерть придет каждому из нас. And it is the intelligent human being who understands this. И разумные живые существа не понимают это. Although when we're younger, we don't like to think about death. Когда мы молоды, мы не хотим думать о смерти. Sometimes even when you talk about death, people they say you are pessimistic. И иногда, когда мы говорим о смерти, люди могут сказать, что мы пессимисты. Why are you always talking about doom and gloom? Почему вы всегда говорите о сером и таком? Doom and gloom. Обреченным и серым, тоскливым, да. People will say, let us enjoy life. Люди могут сказать, давайте наслаждаться жизнью. Living here in Dnipro, in Ukraine. Живя здесь, в Днепро, в Украине. Let us eat, drink and be merry. Давайте есть, пить и веселиться. Let us take intoxication. Давайте принимать интоксикации. We can do whatever we want. Мы будем делать все, что мы хотим. Such people never think about impending death. И люди никогда не думают о неминуемой смерти. They never think about old age. Никогда не думают о старости. Very foolish.
очень глупы. What animal are they compared to? С каким животным сравнивают таких людей? In the Vedas, animals are often used as examples. В Ведах определенные животные они используются к определенному примеру. And a donkey is a favorite one. Ослы они как бы. Ну, that's not the example I'm thinking of. Они считаются одним из таких, ну, более употребляемых, но это не является. Prabhupada gives this example about death and compares it to an animal. И Прабхупада дает пример смерти, он сравнивает его с животным. На самом деле два. And it's not donkey. Это не осел. Yes. Maybe it's dog. No. Not dog. Не осел. Собака. Собака. He is very happy if he has a good master. Собака, она очень счастлива, когда имеет хорошего господина. That's an example for the dog. Это тот пример, который Прабхупада относит к собаке. If the dog doesn't have a good master. Frog. It's a street dog. Уличная собака, она не имеет хозяина. Like in India, you get street dogs. То есть, если вы поедете в Индию, то вы увидите много бездомных собак. And they're very afraid. И они очень боязливы. But Dnepro, Ukraine dog, it barks at you. Но днепропетровские собаки, они гавкают на всех. If it has good master. Почему? Потому что они имеют хорошего господина. They're very proud. То есть, они горды. No, I'm thinking another animal. На самом деле Махарадж думает о другом животном. We get in South Africa. Мы имеем его в Южной Африке. I'm giving you a hint. Я даю вам намек. Not a crocodile. Не крокодил. Not a monkey. Не обезьяна. What? Ostrich. Жираф. When the lion chases the ostrich. Когда лев догоняет страуса. He runs. И страус убегает. To escape the lion. Чтобы сбежать от льва. And then buries its head in the sand. И он прячет свою голову в песок. The logic is I can't see the lion can't see me. И логика в том, что я не вижу льва, и лев не видит меня. I'm all right. Я в порядке. So foolish human beings think I won't think about death. И глупые люди они думают так. Я не буду думать. Я не хочу думать о смерти. Talk about death. Я даже не хочу об этом говорить. I'll ignore death. Я буду игнорировать. It's like the ostrich putting a head. Подобно тому, как страус засовывает голову в песок. In the sand. But death still comes. Но смерть она придет. 150,000 people die every day. 150 тысяч человек умирает каждый день. Just from car accidents. В автомобильных авариях 3400 people die every day. 3400 человек умирает каждый день. Drowning. Тонут. 1100 people die every day just from drowning. 1100 людей каждый день тонут. In India alone, 80 people drown every day. В Индии самой 80 человек тонут каждый день. In a ditch, in a river, in the sea, in a lake. В озерах, в реках, в море, в прудах. So death is there all the time. Смерть везде, постоянно. And the other animal is the rabbit. И другое животное – это кролик. Sometimes we see the rabbits at Govardhan Hill. И иногда мы видим кроликов на Говардхане. So when you're driving in a car and there's a rabbit on the road. Иногда мы можем вести машину и кролик будет на дороге. The rabbit runs. But then it freezes. Он убегает, но потом он замирает. It just is stunned. It doesn't move. Он просто, ну как бы, полностью замирает, не может двигаться. But still, the car comes towards the rabbit. Но так или иначе машина она приближается к кролику.
So the intelligent person will understand death is there. И разумный человек он может понять, что смерть она здесь. As Shakespeare said. Как Шекспир однажды сказал. Death is a necessary end. А смерть является необходимым концом. It will come when it will come. It will come when it will come. Это придет, когда она придет. So we understand, of course, according to Vaishnava philosophy. И мы понимаем в соответствии с вайшнавской философией. Death is simply the body deteriorating. И смерть это всего лишь разрушение тела. The heart stops beating. А, например, сердце останавливается. Blood stops going to the brain. А кровь перестает двигаться по направлению к мозгу. And this all happens when the soul or the atma leaves the body. И это все происходит тогда, когда душа покидает тело. As long as the atma is within the body, до тех пор, пока душа находится в теле, there is life. Жизнь присутствует. So death simply means the soul, the atma, or the consciousness. И смерть это когда душа и сознание leaves this mortal body. Покидают это смертное тело. So we should prepare ourselves for the inevitable. И мы должны приготовить нас к этому неизбежному. If something is going to happen 100%, something is going to happen. И это то, что должно случиться 100%. Should we not prepare for it? Должны ли мы приготовиться к этому? And if we try to forget about it, we're foolish. Если мы пытаемся забыть об этом, мы просто глупцы. If we try to ignore it, we're foolish. Если мы пытаемся пренебречь это, мы просто глупцы. Sometimes scientists will say, no, we're going to overcome death. Иногда ученые могут говорить, нет, мы собираемся победить смерть. We're going to reverse the aging process. Мы собираемся изменить старость, течение старости. Instead of growing old, we will grow young. А вместо того, чтобы стареть, мы будем молодеть. This is very foolish. Это очень глупое заявление. Death rate is 100%. И смерть она придет 100%. And the duration of life is decreasing. И продолжительность жизни она уменьшается. Now you may argue. Кто-то может спорить с этим. Few hundred years ago, we were living less. Например, несколько сотен лет назад мы жили меньше. But when I say that the duration of life is decreasing, но когда я говорю длительность жизни, она уменьшается. I'm including all the abortions. Я включаю все аборты. And how many abortions are there? И сколько же абортов происходит? United Nations gave a figure of 56 million abortions. И Объединенная Организация Объединенных Наций говорит, что 56 миллионов абортов произошло в прошлом году. That's 140,000 a day. Это 140. 140,000 a day. 140 тысяч каждый день. Living entities being killed. Живые существа были убиты. If you add the abortion rate, the duration of life is coming down. Если мы прибавим коэффициент абортов к продолжительности жизни, то мы поймем, что она уменьшается. So we're living in a very difficult time. Мы живем в очень трудное время. Kale dosa nidya rajan astya kamahanguna. This is an ocean of faults. Dosa. Dosa means faults. Это время океан недостатков. Доша это значит недостаток. This is a dark age. Это темный век. It is like the winter. Это как зима. I think the Ukraine winter is worse than the Ukraine summer. Я думаю, что украинская зима гораздо хуже, чем украинское лето. I read that Moscow on average has 18 hours of sun in the whole month of December. Я слышал в среднем, что в Москве 18 часов солнечного света в декабре. 18 hours of sunlight. 18 часов солнечного света. Whole of December.
целый December, декабрь. On average. Это в среднем. But last December, но прошлый декабрь, it had 6 minutes. Это было 6 минут of sun. Солнца. Now that affects, that affects the consciousness. То есть это влияет очень сильно на сознание. So everywhere there is inauspiciousness. Везде происходят неблагоприятные вещи. But the one good thing in this Kali Yuga is Lord Chaitanya Mahaprabhu's mercy. Но одна из этих всех плохих вещей есть хорошая, что существует милость Господа Чайтаньи. So Lord Chaitanya appeared 500 years ago. И Господь Чайтанья явился 500 лет назад. With his associates. С его спутниками. I was reading how Lord Shiva also appeared 500 years ago. Я также читал, что Господь Шива также явился 500 лет назад. As a Brahmin. Как Брахман. With Durga. С Дургой. And Lord Chaitanya met them in South India. И Господь Чайтанья встретил их в Южной Индии. Сайла Хилл. Называется Сайла Хилл. Холм. Сайла Хилл. Холм Сайла. Девасу Муни, the great Муни, he appeared as an associate of Lord Chaitanya. И также Девасу Муни, один из великих Муни, он явился как спутник Господа Чайтанья. Джаганнат Ачарья. Его звали Джаганнат Ачарья. So, Balaram, Lord Balaram appeared as Lord Nityananda. Господь Баларам явился как Господь Нитянанда. Mahavishnu appeared as Advaita Acharya. Махавишна явился как Адвайта Ачарья. Then, Advaita Acharya's son was called Achyutananda. И у Адвайта Ачарьи был сын, его звали Чутананда. He's an incarnation of Kartikeya. Он является инкарнацией Картикеи. Another great demigod. Другой великий полубог. So they all appeared, все они явились, including Radha and Krishna's personal associates. Включая личных спутников Радхи и Кришны. So one of them was called Ramananda Roy. И один из них его звали Рамананда Рай. And his disappearance day was yesterday. И вчера его был день ухода. It's very important to acknowledge these appearance and disappearance dates. Это очень важно в нашей культуре отметить дни явления и ухода. Jagannath Das Babaji Maharaj stressed this. Jagannath Das Babaji указывал на это. So Ramananda Roy is described by different acharyas. He has different personalities. И различные ачарьи, они указывают, что Рамананда Рой соответствует разным личностям. Some say. Кто-то говорит, he's Vishaka. Что он является Вишакой. Vishaka is not a jiva, she's Kayuha Radharani. Вишака не является обычной живой, она является Кайвьюха Радхарани. You are all jivas. Все вы являетесь дживами. Shakti Tattva, that is Radharani. И другая категория Шакти Татва относится к Радхарани. Her first expansion is Anuradha. И первая экспансия является, ее зовут Анурадха. And that's Lalita. Это другое имя Лалита. And the next is Vishakha. И следующая Вишакха. So some acharyas say Ramananda Roy is Lalita, and some say Vishakha. Некоторые ачарьи говорят, что Рамананда Роя Лалита, другие говорят, что он Вишакха. Some say he's battlefield Arjuna. Некоторые говорят, что он Арджуна с поля битвы. Who's this? Кто здесь? Lord Arjuna and Krishna. And horse. This is Partha Saradhi. This is Partha Saradhi. This is Partha Saradhi Das. This is Partha Saradhi Das. This is the real Partha Saradhi. Это настоящий Partha Saradhi. Pulling the chariot of Arjuna. Который ведет колесницу Арджуны. So some people say he's battlefield Arjuna. Некоторые говорят, что он Арджуна с поля битвы. Others say he's cowherd boy Arjuna. Другие говорят, что он мальчик пастушок Арджуна. You see, battlefield Arjuna is expansion of Vrindavan Arjuna. И этот Арджуна с поля битвы, он является экспансией пастушка Арджуна. But Vrindavan is always the original source of everything. И Вриндаван является изначальным источником всего. Just like Narada Muni is said to be partial expansion of Madhu Mangal. Например, Нарада Муни тоже он является частичной инкарнацией Мадху Мангала. You know Madhu Mangal. Все знают Мадху Мангала. What does he like to eat? Что он, например, любит есть?
Vriniki. So, and others say Ramananda Roy is incarnation of Gopi, Arjuna. А другие говорят, что Рамананда Рой является инкарнацией Гопи Арджуни. Арджуна Гопи. Арджуна Гопи. So it might be a little confusing. Это может быть немножко смущать, заблуждать. Who do we follow? Кому же мы следуем? Кому? We follow Bhaktivinoda Thakur. И мы, конечно же, следуем Бхактивинода Тхакура. Who says Вишакха? Он говорит Вишакха. So Рамананда Рой incarnation of Вишакха. И Рамананда Рой является инкарнацией Вишакхи. And his father was Bhavananda Roy. Его отец, его звали Бхавананда Рой. And Ramananda Roy, he was the governor of Madras. Рамананда Рой является правителем Мадраса. And he was born in the Karna community. И он родился в Карна. In Bengal, he was considered a Kshatriya, Kayasta. И в Бенгалии его считают каястой, кшатрием. But outside of Bengal, he was considered Sudra. Но за пределами Бенгалии он считается вообще шудрой. But of course he was neither of these. He was Нитья-сиддха. Но, конечно же, в своем изначальном состоянии он Нитья-сиддха. And he had brothers. И он имеет братьев. Vidyanidhi, Kalanidhi, Gopinath Pratanatya, Vaninath Pratanatya, and Father Bhavananda Roy. Все эти названные пять и его отец Бхавананда Рой. His guru was disciple of Madhavendra Puri. Его гуру был ученик Мадхавендра Пури. And he lived in Alarnath. И он жил в Аларнатхе. Брахмагири. Или Брахмагири. South of Jagannath Puri. Юг Джагнатха. How many of you here have been to Jagannath Puri? Сколько из вас было в Джагнатхе Пури? How many have been to Alarnath? А кто же был в Аларнатхе? There's Gaudiya Math Temple there. Там есть храм Гаудия Матха. And on the way there, apparently there is one. You can see Ramananda Roy's sword. И если по пути ехать в Аларнах, то там можно увидеть дом, где хранится меч Рамананда Роя. Because he was like a king. He was a governor. He had a big sword. То есть он был правитель, царь, и у него был меч. And you saw it. And it's big. Very big. Он большой. Мы его видели. So Ramananda Roy appeared 500 years ago. И Рамананда Роя явился 500 лет назад. And we should read Chaitanya Charitamrita Madhya Lila chapter 8. И мы должны читать Чайтанья Чаритамриту Мадхья Лила 8 главу. Instructions of actually, Ramananda Roy is giving instructions to Lord Chaitanya. И на самом деле в этой главе описывается наставление Рамананда Роя Господу Чайтанье. Lord Chaitanya asks Ramananda Roy so many questions. Господь Чайтанья спрашивает очень много вопросов у Рамананда Роя. So let me ask you some of the questions. Let's see if you can answer them. Хочу я вас спросить один вопрос, посмотрим, сможете ли вы ответить. Lord Chaitanya asks Ramananda Roy, what is the most painful situation? И Господь Чайтанья спросил Рамананда Роя, какая наиболее болезненная ситуация? What did Ramananda Roy answer? Что же он ответил? To be the temple president in Dnepr. Быть президентом храма в Днепро. No. Нет. What's the most painful situation? Какая Lord Chaitanya asks? The painful situation is someone relation dies. If someone owns relation like very well. But this is not what Ramananda Roy answered. Кто-то, Прабху сказал, кто-то, когда умирает, это наиболее болезненная ситуация. И Махараш говорит, это не является болезненной. To be without the association of devotees. Separation. Быть без общения с преданными. Ответ. И затем Господь Чайтанья спросил, кто же самый богатый из всех личностей? Мистер Путин. Например, мистер Путин. Билл Гейтс. Или Билл Гейтс. Who is the richest merchant? Who is the richest person? Lord Chaitanya asks. Кто же тот самый богатый, который, о котором спрашивал Господь Чайтанья? Who has this? Yeah. So where is the power of God? Huh?
That person who has faith in Radha and Krishna. Та личность, которая имеет веру в Радху и Кришну. Now a very important question. Но сейчас будет самый важный. Where is the best place, Lord Chaitanya asks. И Господь Чайтанья спросил, где самое лучшее место? To practice spiritual life. А практиковать духовную жизнь. Вриндаван. Вриндаван, yes. You got that right. Сейчас вы были правы. Раджабхуми, Вриндаван, Тахан, Лила Рас, where Lord Krishna performed Rasa Lila, Вриндаван, best place. Лучшее место, где Господь Кришна совершал свою Раса Лилу. But it's interesting, although Ramananda Roy gave that answer. Интересно то, что когда Рамананда Рой дал этот ответ, Prabhupada says there's no information in Chaitanya Charitamrita. Prabhupada says. Нет информации, Прабхупада ответил в Читании Чаритамрите. There's no information that Sarup Damodar Ramananda Roy ever went to Vrindavan. Что Сваруп Дамодара и Рамананда Рой когда-либо посещали Вриндаван. And yet Ramananda Roy is saying Vrindavan is the best place. Тем не менее, Рамананда Рой сказал, что Вриндаван это лучшее место. So how do we reconcile that? Как же мы примирим это противоречие? That the instruction is more important than the example. На самом деле, наставление, оно более важно, чем пример. You understand that? Понимаете этот момент? Krishna is saying, Sava Dharma Pricha Jaya, just give up all other types of worship, Mame come worship me alone. Кришна сказал, Сарадарма Притяжа, оставь все виды религии и просто поклоняйся мне. So that's Krishna's example, Krishna's instruction. Это наставление Кришны. But what about his example? Но что насчет его примера? He lifts Govardhan Hill. Он поднял Говардхан. Now you want to follow that example? Вы хотите следовать этому примеру? You think you can lift Govardhan Dnepro Hill? Сможете ли вы поднять Днепровский Говардхан? You can't even lift a matchbox for 7 hours. Вы даже не сможете поднять коробку с пищей на 7 часов. You get a Ukrainian matchbox. Например, вы возьмете украинскую коробку с пищей. I've got in my room. То есть у нас есть комната. You know, you go like this, it suddenly goes out. То есть вы сделаете вот так и выкинете быстро. So very cheap matches. Очень дешевые спички. Now lift a matchbox for 7 hours. Попробуйте поднять спичную коробку на 7 часов. For 7 days. Или 7 дней. So the instruction is more important than the example. Итак, наставления они более важны, чем пример. Take for example Prabhupada. Например, если мы возьмем пример Прабхупады. He told us follow the morning program. Он сказал нам, что мы должны следовать утренней программе. Starts with Mangal Arati. Которая начинается с Мангал Арати. Did Prabhupada himself go to Mangal Arati? Ходил ли сам Прабхупада на Мангал Арати? No. Нет. But he told his followers, you must go. Но своим последователям сказал, вы должны ходить. But he did. Но он нет. So the instruction takes preference over the example. И наставления, они предпочтительнее, чем пример. Krishna blows his flute at Vamsivat. Например, Кришна дует свою флейту на Вамшивате. In the Vishnu Chakravarti Thakur in Saratani Dashini says. Vishnu Chakravarti Thakur в своей Саратхани Дашини говорит. 3 billion gopis came. Что 3 миллиарда гопи пришло. You're going to do the same? Собираетесь вы сделать то же самое? Go down to Dnepro River. Отправиться к реке Днепр. Midnight. Да, полночь. Пурниму. You get your flute made in China. Возьмете свою флейту, которая сделана в Китае. А что идет тут вот так? Who's going to come? Кто собирается прийти? The police will come. The police will come. Полиция придет. Там ваши. The police, they'll say you're mad. So we don't follow the, we follow the example if it supports the instruction. Мы следуем примеру, когда они поддержаны наставлениями. Lord Shiva drank poison. Например, Господь Шива выпил яд. So does that mean you can drink poison? Значит ли это, что вы можете выпить? We don't have the power. Мы не имеем могущества. So
Instruction is important. А наставление очень важно. We try to follow. Мы пытаемся следовать. Рамананда Рой and Lord Chaitanya gave this wonderful discourse in Мачилила chapter 8. И Рамананда Рой Господь Читания имели это замечательное обсуждение в Мачилиле 8 главе. So Srila Prabhupada also in Gaur-lila. И Шрила Прабхупада, он также есть в Гаур-лиле. This ISKCON is also part of Gaur-lila. И ISKCON является частью Гаур-лилы. And Prabhupada said it. И Прабхупада это упомянул. The activities of this Hare Krishna movement are non-different from the pastimes performed by Lord Chaitanya. Деятельность этого движения Харе Кришна, она не отлична от игр Господа Читания. The only difference is 2018. We are living now. Только разница в том, что мы живем в другом времени, 2018. 500 years later. И 500 лет назад. We're also getting darshan of Lord Chaitanya. Мы также получаем даршан Господа Чайтаньи. Тарчандра. Тарчандра. But it's not сакшат даршан. Но это не есть непосредственно сакшат даршан. Сакшат means like direct. А сакшат значит непосредственно. So we missed by 500 years. То есть мы немножко пропустили 500 лет. But 500 years is really nothing in comparison to cosmic time. Но 500 лет это реально ничто в сравнении с космическим временем. So we're very fortunate to be connected to Lord Chaitanya. Мы очень удачливы быть связанными с Господом Чайтаньей. Nitya, Advaita, Gadadhara, Shiva, Haridas Thakur, Ramananda Roy. We're very fortunate to be connected to Srila Prabhupada. А мы очень удачливы быть связанными с Шрилой Прабхупадой. An intimate associate of Lord Chaitanya. А очень близкий спутник Господа Чайтаньи. An intimate associate of Radha and Krishna. И близкие спутники Рады и Кришны. A Jivan Mukta Mahapurush. That's what they're called. Jivan Mukta Mahapurush. Это как он называется? Jivan Mukta Mahapurush. Nitya Siddha. Nitya Siddha. Rupa Goswami gives definition of Nitya Siddha. Rupa Goswami дает определение Нитья Сиддхи. Atma Koti Guna Krishna. And Nitya Siddha has attachment to Krishna. Нитья Сиддхи имеет привязанность к Кришне. 10 million times more. 10 миллионов раз больше. Than he's attached to himself. Чем он привязан к самому себе? His family. Или к семье. Atma Koti, Koti, 10 million. Koti значит 10 миллионов. Atma Koti, Guna Krishna. Priyamam Paramagata. Nityananda Savagata, Nitya Sava Mukundavat. A Nitya Siddha as eternal. Nitya Siddha является вечным. And has an attachment for Krishna 10 million times greater. И привязанность к Кришне 10 миллионов раз выше. Than attachment to his own Atma himself. Привязанность к его собственной Атме или самому себе. Or his family. Или его семье. 10 million times. 10 миллионов раз. Rupa Goswami. Rupa Goswami упоминает. So we're connected to Prabhupada. Итак, мы связаны с Прабхупадой. You're his grand disciples. Вы являетесь учениками учеников. And this ISKCON is Prabhupada's personal preaching mission. И этот ISKCON является Прабхупаде собственной проповеднической миссией. And Prabhupada one time said in a letter. И Прабхупада однажды сказал в письме. We have started this sampradaya of Lord Chaitanya. Мы начали эту сампрадаю Господа Чайтаньи. In the Western countries. В западных странах. It is my life. Это моя жизнь. It is my success. Это мой успех. It is my joy. Это моя радость. So if we want to become one with Prabhupada. И мы хотим быть едиными с Прабхупадой. It's called mamata. Называется мамата. And a characteristic of love is to become one with that object you love. И характеристики любви это значит мы как бы становимся едиными со своим объектом любви. We should also see ISKCON as our life. И мы также должны увидеть, что ISKCON — это наша жизнь. Success. Успех. Here in Ukraine and our joy. И здесь, в Украине, это также наша радость. And see it as Prabhupada's personal preaching mission. И видеть это как Прабхупада личная проповедническая миссия. And we are helping Prabhupada. И мы помогаем Прабхупаде. Preach in Ukraine.
Dnepro, etc. Проповедуя в Днепре, в Украине и так далее. And then we'll get Guru Kripa. И затем мы получаем Гуру Крипу from Prabhupada and Prabhupada's disciples. От Прабхупады и учеников Прабхупады. And Рамананда Рой. И Рамананда Рая. Панчатапа. Панчатапа. Нитай Гаурачандра. Шрила Рамананда Рой ки Джай. Гоу Премананда. Хари Хари Хари. Thank you. Спасибо. Хари Хари. Матка Сарадхи Дагдасая Махарадж Ки! Джай! Днепро Вайшнавс Ки! Джай! Днепро Вайшнавс Ки! Джай! Днепро Вайшнавс and Вайшнавинис Ки! Можно ли спросить вопрос, если это разумный вопрос? Надеюсь, что разумный. Я хочу уточнить, в каком случае более важны наставления перед примером? В каком случае? Наставления лучше, чем примером. Да, ну то есть Махарадж говорил о том, что важнее наставление, чем пример. Please specify in which example, in which situation. Что, пример лучше, чем instruction better than example. In which situation, in which case, instruction better than example. From which person? Oh. From which person, example? Well, I gave the example of Prabhupada. То есть был дан пример Прабхупады. Он акцентирует это в своих книгах. То есть мы должны следовать утренней программе, начинающейся с Мангаларати. Прабхупада сам не присутствовал на Мангаларати. И другой пример. Прабхупада написал Прабхупада написал тика, что значит комментарий на Бхагавату. Now that's his example. So now do we write also tika? То есть это его пример. Сможем ли мы написать тику? Do we write commentary on Bhagavad Gita and Bhagavatam? Пишем ли мы комментарий на Бхагаватам или Бхагавадгиту? There's no need. Это нет необходимости. Prabhupada already did it. Прабхупада уже все сделал. And other acharyas. И другие ачарьи. Another example: Krishna dances with so many gopis. Другой пример: Кришна танцует со многими гопи. Of course, they're transcendental females. Конечно, это трансцендентные женские формы. If we start doing that, we're in big problem. Если мы начнем это делать, мы у нас большие проблемы будут. Lord Jagannath in Jagannath Puri eats. What is it? 56 times a day. Господь Джаганнат в Пуре, он ест 56 раз в день. Now you try eating 56 times a day. Попытайтесь ли вы съесть столько же? You get sick. Вы заболеете? Я имел в виду, что когда некоторые люди дают наставления какие-то, но их пример недостаточно высок, что ли, для подражания. То есть вот разграничить. Господь, Шрила Прабхупада, понятно. А вот обычные люди, которые могут... Которые дают пример, но их не пример, он... Наставление. Они дают наставления какие-то, но сами не могут являться примером для подражания. Some of the people, those who give an instruction, but they're not up to the instruction. So how we... can follow those people, those who are not really up to the standard of the try to set up for others. In this case, how we do this? Yeah, we follow example or follow instruction from authorized people. Конечно же, мы следуем примеру или наставлениям авторитетных людей. If one is not authorized, then
we don't follow their instruction or their example. То есть тот, кто не авторитетный, конечно, мы не будем следовать ни примеру, ни наставлению. This is described in the 10th canto. Это описано в 10-й песне. Chapter 33. В 33 главе. The last 10 verses. Последние 10 стихов. Now, of course, chapter 33 is called Rasa Dance. Конечно, 33 глава называется танец Раса. Maharaj Pariksit asks the question. Но Махарадж Парикшит он спрашивает этот вопрос. Шукадева Госвами. У Шукадева Госвами. How is it that Bhagavan, who teaches Dharma, как это так, Бхагаван, который учит дхарме, который устанавливает пример танцев со многими женщинами ночью? И, конечно, Махарадж Парикшит, он знал ответ. Но сидя в толпе многих майявади и персоналистов, were yogis. Которые были йоги. And in their mind came some doubt. И в умах таких людей могли возникнуть сомнения. Maharaj Pariksit asked this question. И поэтому Махарадж Парикшит на благо всех спросил этот вопрос. And Sukadeva Goswami is giving answer. И Шукадев Госвами дает ответ. He says actually the great controllers sometimes apparently engage in what appears to be simple activity. Иногда великие личности, они очевидно могут участвовать в каких-то вещах, которые кажутся как греховные. But they can absorb it. Но они могут, так сказать, абсорбировать. He gives the example of Lord Shiva. Например, Господь Шива — это известный пример, который пьет яд. That he absorbed it. Но он может это переварить. You can't do that. Мы не можем этого сделать. So we have to follow Dharma. Мы должны следовать Дхарме, religious principles. Религиозным принципам. So if you read that 10th canto, если вы почитаете 10 главу, chapter 33, the last few verses, 33 главу 10 песни, последние 10 текстов, explains this point that, там объясняется этот момент, you know, the, of instructions and example, то есть пример и наставление, and they're not always the same, они не всегда одно и то же. Да. In the context of this class, so we were mentioned that we have to follow the footsteps of previous acharyas. What does it mean to follow on the footsteps of those acharyas? Yes, there's two words. Два слова. These are good words. Anusa, anuka. То есть есть два термина, анусара, анукара. Анусара, you follow in the footsteps of. Анусара значит следование по стопам. Анукара, you imitate. Анукара значит имитирование. So we don't imitate advanced devotees. То есть мы не имитируем продвинутых преданных. Like Рамананда Рой. Как Рамананда. But we follow in the footsteps. Но мы следуем по стопам. That means according to our lower standard. Это в соответствии с нашим низким стандартом. We try our best. Мы пытаемся сделать самое лучшее. But we don't imitate. Но мы не имитируем. Харидас Такур chanted 300,000 names of God a day. Например, Харидас Такур произносил, повторял 300 тысяч святых имен каждый день. One lakh is 64 rounds. Например, если один лак является 64 круга. That's 192 rounds. Это значит 192 круга. You want to imitate? Хотите ли вы попробовать имитировать? It's lucky if we even do 16. Мы будем удачливы, если мы закончим свои 16. So doing 16 means following in the footsteps. Повторять 16 значит следование по стопам. But if we try to imitate, we're going to stay up all night. Но если мы пытаемся имитировать, мы будем всю ночь бдить. Maybe we'll do it for one or two days. Может быть, мы это закончим через пару дней. I know some God brothers who've chanted 192 rounds. У меня есть такие духовные братья, которые повторяли 192 круга несколько раз. When I had better health years ago, I used to chant 2 lakhs a lot of the time. Когда Махарадж имел хорошее здоровье, читал 2 лакха много раз. You try 3 lakhs.
попытайтесь три лак. You do one day. Один день. Next day. Следующий день. Third day you won't be able to sleep properly. Третий день вы сможете спать спокойно. Imagining things, starting a little bit mad. А начнете выбрать какие-то вещи, немножко становитесь безумными. Is sleep deprivation, sleep deprivation, deprivation. You don't sleep properly. Короче, вы не сможете спать хорошо. This is how they torture people, you know, the CIA, they torture people. They keep them awake all the time. Знаете, как, ну, например, в ЦРУ там мучают людей, их не дают им спать. You don't have the taste, Ruchi. То есть те люди, которые попытаются преждевременно, у них нет вкуса к этому. So Prabhupada very kindly said, all right, just do the 16. А Прабхупада очень по-доброму сказал, хорошо, давайте 16. And even that. И даже это. Is a challenge. Это вызов. Да. Да? Да. It's a challenge. Это вызов. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara.